повезло. Вчера здесь был Владимир Перегудов. Я как бы еще заранее, но ну, раньше собиралась писать на тему вот этого конкурса об энергоэффективности. Это моя тема. Я когда-то писала о том, как он начинается, о вот, БСМТ и заинтересовалась этим конкурсом. Поэтому начать я хотела бы с рассказа о нескольких домах-победителях. А по домах, которые представили их лучшие микропроекты по энергоэффективности. Их, конечно, там было очень много, 119, но можно было бы попросить организатора выбрать самые интересные, самые оригинальные проекты, не просто там, когда люди там с поменяли, а что-то более оригинальное. Да? Например, взять два дома в Днепропетровске, два в области. И к этим людям значит, прийти и спросить, откуда вы узнали о конкурсе, почему решили принять участие. То есть мы сразу начинаем, как перевернутая пирамида, сразу начинаем с средств. Правильно? сколько потратили, как они организовали жильцов, как бы ставали дома там теплее или дешевле, в зависимости от того, что они там экономили. После этого мы как бы идем переходов и спрашиваем, будет ли еще вообще такой конкурс, как они, сколько там было людей, но то, что он вчера все рассказывал, только подробнее, как бы цель проведения, кого они там брали, как оценивали. И значит, дальше мы рассказываем, как это проводится в других городах. Можно это взять, например, я смотрела по экспертам, к сожалению, я не нашла экспертов конкретно в энергосбережении коммунальном, потому что они не были подписаны, но я... В коммунальном? Ну вот конкретно по такому энергосбережению в коммунальном хозяйстве, ну я вот конкретно... Ну, смотрите, вы можете свернуться до того, что... Да, да, видите, до того, что КПК, про которого я сказала, они входят в Гомельскую Раду, империи, вот, то есть те, кто работает фактически с регулятором. Того ж ну до того ж, голови лікарення ці там, я думаю, що треба тобто до його прислужку точно можна звернутися. він дуже контактний, навіть може дати контакт про секретаря, якого все, все можна звертатися. Я ще просто не займаюся цією темою, ну, я, дав. Я, я можу подивитися для вас, згадаю просто що. Ну а пока я как бы нашла презентацию Державное агентство за мерых на стендантера збереження, брендж. Я не смотрела, что они мониторят да. агентство, агентства, ну, но вчора я про нього нагадывала, Де ж быть записывать все. Да, вот я посмотрела, что они мониторят такие вещи, нашла, вот, например, что в Львове был подобный проект. Ну, мне кажется, можно об этом написать, как это было во Львове. Посмотреть можно на сайтах других. обл. администрации, городских администраций, как они решают эту проблему, да, как они населению прибывают эту культуру энергосбережения, можно сказать. И четвертый пункт меня идет, кто может профинансировать, как бы проспонсировать вот эту помощь дома, если это не совет, если это не власть. То есть я знаю, что такие подобные проекты есть у энергетических компаний, вроде как ДТЭКС, СКМ, смотрела на их сайтах. то есть. Видела, что был проект, например, из КМ «Газета сегодня», когда они там «Сохраним энергию вместе», когда там 8 человек делились опытом. Ну, то есть сейчас у них тоже проект какой-то в Днепропетровске, ну, это подробнее надо изучать. И сайт у них даже был какой-то, связанный как-то с K-Energy, что-то вот в этом роде, именно связанное с энергосбережением. И как бы, еще один пункт. Хотелось бы дать конкретные советы тем людям, которые еще дом. Как бы свой, можно сказать, не а просто вот простые советы, как сохранить энергию в доме, да? как и вещь. тоже, поскольку экспертов не было, но я посмотрела в этом же державном агентстве за энергоэффективность, что они в своей пресс-службе рекомендуют, что они могут подсказать экспертов по энергосбережению. Mm -hmm. То есть можно, можно бы к ним обратиться. Ну и поскольку, если говорить конкретно для нашей газеты, это газета «Заряд», то им, конечно, эксперты, наверное, не столь важны, но я обычно делаю в темах номера, особенно делал лицепросы uh -huh. и можно было бы э, эксперт сказал какие у него аппараты, то же самое сказали вот люди, как они вот это видят, как они сохраняют, аппараты. то есть такой практический материал. До речи, щедо Державной корпоративности, в них финансуют деякие фонды, например, иноземные, есть такие сейчас и FIP, и FIP, у них в рамках этого Фінансування вони фінансують, до речі, такі маленькі проекти з енергоефективності. До речі, я не знаю, як бути по областям Дається, в східних областях вони теж фінансують. Можливо, це одне з фінансування, до речі, цього фонду. В них є теж гарні зв'язки. Тобто, наприклад, з міжнародними фондами щодо енергоефективності треба спілкуватися, тому що вони такі свої експерти, тобто і вони можуть дати конкретну ситуацію по цифрам, по енергозбереженню, тому що вони не роблять свої дослідження. Тобто ну це через ту ж при службу держфенергофон. Цифри нам, мабуть, не сильно да. б не нужна, нам да. било вот, практическая чоловіку в вот своєму. Якщо практично, сетич, то да. можна звертатися ще да. до, наприклад, компаній, які безпосередньо надають якісь послуги з енергозбереження. Тобто в них є конкретні приклади, що ви можете пропонувати. Це, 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 це теж треба дивитися, наприклад, на прикладі конкретного там, будинку, да, який профінансований зробив. У нас, наприклад, в Києві КМД ну, займається такими проектами, я, наприклад, знаю декілька хто, хто в нас. какие компании и возможно в виде эксперта я надоел я на вашем фронте журналистскому можем вам подказать, но лучше эксперты кто-то хочет что-то добавить ...материал они получают информацию как они могут сэкономить деньги и в этом отношении ценность соленого материала да еще заключается в том что Будут показаны примеры, как сообщество жильцов, даже те, которые не участвовали, не успели принять участие в конкурсе, может получить варианты для энергосбережения в своем доме, кроме тех советов, да, вот эти вот микропроекты, которые осуществляются, гранты, потому что это та информация, которому пересеченному громадянину недоступна. И навряд ли он даже если начнет ее искать в течение короткого времени найдет. Да? То есть человек загорелся идеей, начал искать, и у него ничего Ну, потому что ну, в поисковике что набирать? Он же, у него нет такой информации. А там, человек увидит реально, куда можно позвонить, куда можно обратиться и где могут подсказать, могут рассказать. Поэтому в моем понятии, если мы помогли... Наша, наш материал помог хотя бы одному человеку, это означает, что материал уже сработал. Всего прочитал двое на одному это помогло, это уже материал сработал, потому что писать, э, ну поднимать проблематику достаточно легко, просто э, СМИ забыли, вот это то, что было еще в советские времена, э, была такая рубрика газета выступила, что сделано, да, ну вот, возвращались к этой теме и смотрели там, э, ну что же по этой теме прошло. Сейчас таких рубрик я вообще не встречал, да, то есть есть там по следам публикаций в лучшем случае берут какую-то одну тему, пытаются как-то там ее долбить. Но на самом деле, вот если мы своим материалом, вот ну, это мне понравилось на концерте Розенбаума, когда он еще в 80-е годы сказал, что если из 5000 человек хотя бы один изменит свое отношение к жизни, да, там, или станет добрее, я считаю, что я выступил не зря в этом отношении, если среди всех читателей хоть одному этот материал стал полезным, и, ну, сделал вот это, вот, то я считаю, что этот материал был написан не зря. Нельзя сделать счастливыми всех. Надо попытаться, чтобы стал счастлив хотя бы кто-то один, потому что все это означает никто автоматически. Хорошо, спасибо, а идем дальше. Кто следующий?